так. О, кто-то есть. И опять щука собака. Вот и все, что здесь живет, похоже, сейчас. Посмотрите, дорогие любители мелкой и не очень ихтиофауны, какие звери обитают в этом водоеме. Ну что ж, от нуля ушел. Хорошая рыбалка. Как тебя освобождать? Как тебя освобождать, зубастая? Оп. Скушала мою резиночку. На, убегай.